Итак, сейчас я вам покажу увлекательный аттракцион, который происходит у меня ночью. Вечно храпящий муж. Ваня, ляж на бок. Вань, ну не храпи. Ваня, ляж на бок, не храпи. Ты ложишься на бок или нет? Ваня, хватит храпеть. Вы спросите, почему же я все время переворачиваю его на бок? Да потому что на животе и на спине он храпит и сопит, как черт.